Приветствую вас на канале Раиса Греченко «Дача, сад, огород, цветы». Очень много вопросов с разных стран, причем по инжиру. Кто-то не обрезал вот эти кончики и много зеленых. У меня тоже при обрезке вот есть и зеленые, и есть вот они поспевают. У нас еще тепло. Ну, обычно выращивают в теплых регионах инжир, поэтому всегда созревает. Ну, у нас, я думаю, еще октябрь месяц будет нормальный. Ну, немножечко похолодание, но это все-таки не критические минусовые температуры, поэтому у нас постепенно идет вот созревание инжира. Видите, нижние почти на ветке практически все уже мы собрали. Вот такие они красавцы. А вот эти зелененькие. Так вот, хочу ответить на вопрос, что делать, если уже действительно критическая температура, что нужно делать с плодами зеленого инжира. Я сейчас вам покажу и расскажу, что я делала раньше, когда мы не успевали собирать плоды. Еще не знала, что можно вот таким образом формировать урожай и останавливать вот этот рост веток и отправлять все питательные вещества на созревание вот таких вкусных уже сладких плодов инжира. Я нашла старый свой рецепт, когда я готовила это в первые годы. Смотрите, что мы делаем. Собираете все, что у вас есть зеленое. Ну, совсем маленькие, они жесткие будут. Берете перчатки, одеваете перчатки и очищаете. Я пробовала делать не очищенный, но не тот вкус, горьковатый. Нам нужно вот эту кожицу, она горькая. Ее нужно снять. Снимаем. Да, обязательно перчатки, потому что будут клеиться руки, печь будут. Обязательно вот эту надо кожицу убрать. Очистите. И пока вы чистите, чтобы оно не засыхало, вот эта верхняя часть, я просто отправляю все плоды в воду. И далее я вам сейчас расскажу и покажу, как я все делала. И варианты. Я делала сначала без лимона, апельсина, а затем, вот видите, уже клеится все, склеилось. Поэтому нужно обязательно перчатка. У вас и руки будут печь, если вы будете вот таким образом целиком, или руки будете не защищать. Ну, а теперь вот мои записи, как я готовила. Первый раз я готовила с помощью, вот у меня была только лимонная кислота и ванилин. Ну вот я сразу два варианта вам дам, а потом я попробовала сок лимона и 2 апельсина. Выдавила сок и плюс кусочками порезала цедру. Помыла хорошенько, почистила и вот кусочками апельсин забросила. Ну давайте все по порядку. Итак, у вас очищенные есть инжиры. Нужно обязательно вот водички. Далее вы берете и в кастрюлю на плиту. Я не буду это делать из-за одного инжира, потому что у нас зрелый, он созревает постепенно, и мы его весь успеваем съесть. Если вдруг останется, то немножко приготовим. Итак, берете в кастрюлю, наливаете, ну обычно если килограмм вот готовить, у меня 3-литровая кастрюля, наливаю туда 2 литра воды. Закипает водичка и опускаю туда весь вот этот очищенный инжир. Закипает и медленно кипит 10 минут. И вот здесь же у меня готова сразу же холодная вода, бланшировку провожу. И в холодную воду их вытягиваю, охлаждаются 2 воды и на друшлаг. Далее беру, уже готовлю сироп. У меня сироп, для сиропа беру 250, ну вот стакан такой большой, 250 миллилитров воды и 700 граммов сахара. Но это у меня тогда не было агара. Если есть у вас агар, можно полкилограмма сахара брать, и будет очень вкусная получится такая вот консистенция и очень вкусное варенье. Но давайте, нету агара, значит 700 граммов сахара и 250 миллилитров в кастрюльке или казан, там где будете уже готовить само варенье, варите сироп. Сироп сварили, здесь у вас уже в дуршлаге стекли все плоды и засыпаете в ту кастрюлю. И начинаете варить. Закипели вот ваши все в сиропе. Сначала, конечно же, большой огонь, а потом уменьшаете огонь. И затем обязательно уже уменьшаете огонь через минут 15.
я добавляла туда вот этот будущий уже и сироп, и варятся очень красиво эти целенькие плоды. Добавляла туда лимонную кислоту и ванилин. Ну а потом вот этот вариант очень вкусный. Сок из одного лимона выдавила и с апельсинов тоже выдавила сок. Можно резать кусочками. Самое главное, даже цвет меняется, такой становится оранжевый. И вот это еще вот с этими кусочками, с цедрой апельсина, я еще 15 минут варила. И все в баночке закрыла. Очень вкусно. И зимой, закрыла, кстати, ключом, и зимой очень вкусно это открывали. Ну а сейчас еще агар есть. Это вообще очень быстро готовится. Можно сразу же заложить в этот сироп, который вы готовите, закладываете туда апельсины лимонные, или лимонную кислоту, или же кусочки апельсина и кусочки можно лимона. Снова же творите. Я каждый раз что-то новое придумываю. И 20 минут можно варить. Да, 10 минут проварили, разводите. Вот в данном случае можно с сахаром, еще немного сахара, и размешать, и заливать вот в это варенье кипящее. А можно немножко водички вот развести, буквально там грамм 50 водички, и агар развести, и постепенно ввести в это варенье. И поварить еще 10 минут. И можно практически за 20 минут приготовить вот это варенье и его закрыть в банке. Вот так несколько лет подряд мы варили варенье из зеленых плодов инжира, фиги. Но когда уже удалось как-то, вот случайно поломали ветку одну, и получилось, что на этой ветке созрели все плоды до середины октября, а мы живем на юге Украины, и до середины октября у нас еще тепло. И сейчас смещение, тем более, идет календарного времени, где-то на месяц, на полтора. Так что можно спокойно вот с помощью обрезки и еще собирать будет. Мы каждый день собираем по несколько десятков плодов зрелых и их в пищу потребляем в свежем виде. Но если вдруг что-то с погодой произойдет, то мы превратим вот эти фиги на варенье. Они прекрасно хранятся. Кстати, был тоже очень интересный опыт. Вот несколько плодов оставили и укрыли. И весной открыли эти плоды, вот такими зелеными и остались. Не сгнили. Там какое-то есть свойство в этой кожуре, которое сохраняет это свойство, эти элементы какие-то, сохраняют целиком вот эти плоды. Раиса Греченко, Александр Волик ответили на ваш вопрос по поводу изготовления варенья из зеленых плодов, из зеленых фиг, инжиров. И мы желаем вам приятного аппетита. Старайтесь выращивать в свежем виде, употреблять как можно больше витаминных плодов. Ну, а если вот так получилось, зеленые есть, конечно же, используйте, ничего не выбрасывайте, используйте и зеленые. Они тоже очень полезные и витаминные. На этом мы прощаемся с вами. Всего самого доброго. До новых встреч на нашем канале. Пока-пока.